Всем привет, с вами Банзай, и сегодня мы будем рассматривать механизм автоматический камин. Если вы не хотите качать моды, вам это лень или вы не умеете, можно сделать так. Вот такой вот у нас механизмик получается. Для этого нам понадобится любой блок, адский камень, раздатчик, липкий поршень, красный факел, красная пыль и 2 огнева. Только они у меня уже в раздатчиках. Ну и, конечно же, рычаг. Делаем заготовку 4 на 4. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Ой, лаги, извините. И вот считаем. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Так, застраиваем здесь. Здесь дальше одного блока делаем такую арочку. 2 блока высотой. Вырубаем посерединке 2 таких штучки. Ломаем здесь. И ставим наш адский камень. Дальше. Дальше мы вон там ставим липкий поршень. Липкий поршень у нас поставлен. Так, осталось совсем чуть-чуть. С этой стороны блок, с этой блок. Так, берем раздатчик и ставим так. Раз. Ставим 2 раздатчика. Берем огнево. Сейчас найдем огнево. Вот. Берем 2 огнева. Сразу же можно поместить их в раздатчик. И второй. Так, ставим здесь рычаг сбоку. Проводим красную пыль. Так. Этот блок можно уже убрать. И ставим здесь красный факел. Если кто не знает, как проводить красную пыль через раздатчик, и у вас получается то, что вы ведете, и открывается сам раздатчик, надо зажать Shift и проводить красную пыль. Итак, вроде у нас все готово. Нажимаем. Появляется огонь. Убираем. Убирается. Ну что ж. Извините за неполадку. И это был мой механизм. С вами был Банзай. Пока.